Федор Тютчев. Слезы. Люблю, друзья, ласкать очами иль пурпур искрометных вин, или плодов между листами благоухающий рубин. Люблю смотреть, когда создания как бы погружены в весне, и мир заснул в благоухании и улыбается во сне. Люблю, когда лицо прекрасное зефир лобзанием пламенит, то кудри шелк взвивает сладострастный, то в ямочке впивается ланит. Но что все прелести пафосские царицы, и грозди сок, и запах роз перед тобой, святой источник слез, роса божественной деницы. Небесный луч играет в них, и, преломяся капли огневые, рисуют радуги живые на тучах жизни громовых. И только смертного зениц ты, ангел слез, дотронешься крылами, туман рассеется слезами, и небо серафимских лиц вдруг разовьется пред очами в убогой хижине твоей.